У понеділок, 4 січня, у приміщенні виконавчого комітету відбулася оперативна нарада, під час якої відзвітували керівники комунальних служб міста. За повідомленням виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Тепломережа» Олександра Хавренка, 1 січня сталася непередбачувана аварійна ситуація, що загрожувала відключенню від теплопостачання будинків на перехресті вулиць 8 березня та Ватутіна. В принципе, наша аварийная бригада справилась с работой. Опять же, оказалось содействие нашей коллеги с водоканала. Мы просили у них экскаватор 025. но ну, мы, в принципе, его услугами не воспользовались. В принципе, наши работники вручную там смогли это дело все сделать. Поставили временно два хомута, потому что ну, при морозе минус 20 градусов сложно было оставить на время более чем 10 часов вот эти вот 8 домов. Поэтому мы отключили кратковременно, удалось выполнить и хомуты держат. На настоящий момент, как только погода будет способствовать, мы этой работы выполним и заменим на нормальную трубу. В общем-то, тут вопросов не будет. Также самое у нас, собственно говоря, все наши аварийные бригады укомплектованы. Греться будут в тех же аварийных машинах. Тут вопросов нет. Значит, сегодня у нас актуальный вопрос является, чтобы обезопасить себя от разморажения возможного разморожения так называемых воздух, воздуховиков, ну, для стравливания воздуха. Да? Мы хотим провести сегодня работы по теплоизоляции магистральных наших, ну, двух участках магистральных трубопроводов. По улице Заводской. Так, в принципе, у нас текущих вопросов нет. Мы для того, чтобы не допустить возникновения чрезвычайной ситуации в городе, мы запустили второй котел вчера. У нас сегодня в работе два котла ПТВМ, 8 и 9 станционные номера. Температура на прямой 75 градусов. Мы такую температуру не давали уже лет 8. Поэтому температура на прямой 75, обратка у нас 46-47. Теплоотбор более-менее нормальный. Слава Богу, пока техника выдерживает я думаю что все будет нормально будем стараться коллектив в принципе озадачен все службы работают И в чрезвычайном режиме пока вот так вот холодно для абонентской группы мы там обеспечили для наших потребителей которые приходят платить горячий чай то есть там у нас сидит работник который по желанию там предлагает людям то что касается по расчетам ну на сегодняшний момент у нас расчет за За газ составляет 52%. Но у нас порядка 5, 5, 5 мільйонів 100 будет по льготам, То есть по субсидіям мы проведем этот зачет и мы выйдем на уровень расчета порядка 74%. То есть, ну, будем сейчас разговаривать, я еще вийду. Зараз з управлением топливо на комплекса на Кирпичево. согласуем з них повышенное газопотребление. Потому что на настоящий момент мы берем. порядка 140 тысяч кубов в сутки. Да, ну 140-150 тысяч нам надо согласовать немножко этот повышенный расход, я думаю, что мы его согласуем. Общие лимиты у нас на месяц 3 миллиона 100 тысяч, ну я думаю, что мы в них войдем. Ну будем смотреть, в крайнем случае будем согласовывать это газопотребление. Полностью все корпуса и управления подключили же к электроснабжению 30 числа, то что не было у нас полгода. Поэтому ну, угроза, я думаю, что мы решим эти вопросы, угрозы не будет. Нам надо будет оплатить, как только нам выставят счета, я думаю, что мы справимся с этой задачей. Мы выплатили аванс за декабрь месяц 35%. Мы провели закрытие месяца по населению вчера. Поэтому тариф у нас 13,58 13 за метр квадратный. Для сравнения, я вам просто хочу сказать, еще данные, которые имеют жилые дома со счетчиками. Значит, у нас ну, в среднем где-то от 8-9 гривен за метр квадратный до 12-0,97. Вот такие вот тарифы за метр квадратный в жилых домах со счетчиками. По температуре, чтобы не было у жителей вопроса, темпер, средней температуре. Ну вот, например, просто были вопросы. У жителей по средней температуре, что температуры практически одинаковые, а вот тарифы разные. Ну, например, вот тариф по данным комиссаровки за ноябрь, средняя температура была плюс 5. Это средняя температура наружного воздуха за ноябрь месяц, а температура, средняя температура в декабре уже 0,7. Поэтому из расчета этого и получается, собственно говоря тариф такой, который получился по расчета. Да, еще для сведения всех, сейчас вы знаете, что постановой кабинета министров 10.37 про запровождение вот перерахун... 30 жовтня про запровождение перерахунку вартости после централизованного опалення, залежно вид температуры зовнішнього повітря несколько изменились Расчеты, ну, в принципе, мы такими расчетами в зависимости от температуры наружного воздуха пользовались практически всегда, чего не было в других городах, но ну, несколько изменились, откорректировались формулы. Э, поэтому вот для информации, что если бы мы э, был... Расчетный, расчетная, температура, расчетная температура по декабрю у нас минус 1,4 градуса. В этом случае тариф был 17, град, 17 гривен за метр квадратный. На сегодня я вам сказал, что это 0,7 градуса, поэтому, исходя из этого, у нас тариф 13,58 тот, который получился. Это значительно меньше, чем у наших соседей. Проплаты населения на, на сегодняшний момент порядка 80%. Ну, мы сейчас выставили э, дополнительно за декабрь месяц. Мы будем конкретную цифру можно сказать только после 10 числа, когда у нас срок расчета населения после 10 числа. То есть это будет более объективная цифра, потому что в начале месяца она не совсем объективная. То есть к концу месяца набирается процент, а после предъявления он сразу падает. Поэтому, а вот после 10 числа люди должны рассчитаться за потребленные эти плодоносители в декабре месяце, и будет цифра ну, более-менее реальна. комунального коммунального предприятия Жрео также присоединились к до работе з усунення аварии, что сталося в місті 1 січня. Кроме того, производилась посыпка 2 числа, перекрестков На сегодня из... Тех катков, которые э, получились из-за порывов воды, э, техника немножко подогреет солнышко. Выйдем, чтобы не травмировать системы э, двигателей и навесного оборудования. И посыпем те катки, чтобы э, людям лучше было передвигаться. Кроме того, у нас э, ночью перемерзание на чердаке э, Хмельницкого 28 было. Сейчас ведутся аварийные работы по устранению. Ну, есть еще там три стояка по городу, в которых э, течи были. Также э, занимаемся этим вопросом. После праздников город после первого убран. В принципе, предприятие работает в стабильном деловом режиме. По э, финансам вопросы. Если есть возможность, у нас сейчас миллион восемьсот льготы и субсидии, то есть надо уже закупать нам и материалы на кровлю на второй квартал и чтобы не выйти из зарплаты, чтобы у нас не появилась статистической задолженности по заработной плате. Если есть возможность, прошу содействию. Наприкінці грудня минулого року відбулось часткове відключення світла у під'їздах житлових будинків. Коментар щодо ситуації надав директор «Вжрео» Олег Кудрявцев. Відключені були під'їзди е, Петхатським РЕСом по своєму вибору. Чим вони руководствувалися, я не можу сказати. Е, це було призведено єдиноразово, мені однократно е, обращались в облаэнерго, не в с просьбой подключить отключенные подъезды. Ответ отрицательный. Они ждут от нас хотя бы графика погашения задолженности. Так как предприятие своими силами, естественно, не может погасить подобные задолженности, да и дело находится в судебном разбирательстве. Нами приглашены эксперты, чтобы нам лишнего скажем так, не повесили на шею, то на данный момент вопрос не решается. Я надеюсь, что после того, как будет другой поставщик электроэнергии, этот вопрос будет решен быстрее, чем в суде с игра решается вопрос. Сейчас со всеми их накрутками, пениями и с санкціями санкциями больше 4 миллионов, а реально там 2 миллиона. Міський голова подписал наказ про встановлення пункту обігріву на перехресті улиц Дзержинского-Кропоткина. Просьба следующая. Люди, которые будут там находиться в районе рынка, в том числе не только возле пункта обогрева, а вообще ну, пускать в туалет, вообще От элементарно... Владимир я, конечно, все понимаю. Но... Давайте организуем на этот период, там 2-3 дня, сколько проделится мороз, все-таки вы дайте команду. Там небольшой доход, я понимаю, вашей составляющей, доход от посещения мест отправления естественных надобностей. Давайте все-таки позволим людям отправлять эти надобности без денег. И все понятно, мы сделаем. Единственное, что там технически мне будет тяжело в круглосуточном, потому что звонил представитель МЧС. Они просять круглосуточний доступ туалету. Я організую, просто буде там чуть-чуть слажні для них. Ну то надо буде подойти, охранник охрані То есть для тих, хто там дежурить, там медсестра буде МЧСники. А Володимир Абрамов поцікавився, що зроблено для підтримки людей, працюючих на ринку по вулиці Дзержинського на час сильних морозів. Ті, які торгують у них вони подогріваються, у них є УФО, нагрівателі. Ті люди, які торгують овочами, у них тоже по кіловат виділено на радиаторы. На радіатори. Да. І у нас є вагончик обігрів, грів отаплюває Там контролер сидить, туди можна затіпаєся. Там примірочна в теплому поміщені, туди можна зайти, посидіти. на комунальному підприємстві Чисте місто відбулася зміна керівництва. На поки що офіційного директора не призначено, але є виконуючі його обов'язки. Исполняет обязанность руководителя предприятия чисто места Ищенко Сергей Николаевич. Директор предприятия уволился по собственному желанию, поэтому до того, как Ищенко исполнял, начал исполнять обязанности этого предприятия, руководство руковод, исполняло обязанности руководителя этого предприятия человек, который был зам директора, это Цюба Григорий на определенном этапе Елена Викторовна сказала, что она готова вообще уйти, потому что она не справляется лично мне. Она готова была уйти, потому что, ну, в общем-то, истерика была у человека, она не готова быть директором. В связи с этим у нее проблема с управляемостью этого предприятия возникла. Кроме того, по этому предприятию есть серьезный вопрос, что же делается у нас на полигоне твердых бытовых отходов. Вот. В этой связи было принято решение ввести в структуру этого предприятия представителя общества Афган, человека, достаточно я считаю порядочного, уверенного в себе и, по крайней мере, на мой взгляд, того, кто может навести порядок, в том числе на полигоне твердых бытовых отходов. Другого человека, который бы навел там порядок, до сегодняшнего дня не было. Никакой правы вообще не было, даже среди правоохранительных органов не удавалось разрешить ситуацию, что же там делается. Но на сегодня ситуация такова, что уже проведены определенные переговоры, выяснили, кто там люди, чем они занимаются, эти люди. Вот. Пока конфликтов нет, Сергей Николаевич делает все, чтобы не было конфликтов, никаких войн, перестрелок мы устраивать, естественно, не будем. Тем не менее, мы постараемся привести это все в законное русло. Дзюба, предыдущий директор исполняющий обязанности Сергей Николаевич, получили указание как пересмотреть тарифы, связанные с тем, что по факту действительно нормы создания отходов меньше, чем были. То есть речь идет о том, что мы меньше с вами стали покупать товары, в связи с тем, что мы меньше покупаем товара, ну, естественно, меньше у нас и отходов. В этой связи сейчас работы ведутся по тому, чтобы тариф все-таки для жителей был несколько ниже. Здесь с температурными условиями за эти два дня были небольшие проблемы, они устранены, мусор весь вывезен, предприятие работает. По тарифам. В связи с, ну, с результатом работы совместной работы с инициативной группой, КПЧ решила э, вышли на сумму, которая будет снижена с 7,95 до 6,09 для населения многоэтажек. Это много, много да. много Помимо этого, еще для предпринимателей в сфере торговли промышленных магазинов было тоже совершено снижение коэффициента средних норм накопления. Оно снизено с 0,25 кубических метра на 0,15 на 1 квадратное метр. Надеемся на то, что люди пойдут тоже нам навстречу, будут заключать с нами договора ну и оплачивать наши Услуги Ведь мусор вывозится Весь и в сфері обслужування жителів рентабельность этих услуг составляет 0%. Мы открыты, работа робота йде. Роботи з капітального ремонту покрівлі будинку 38 по вулиці Франка знов припинені на сьогоднішній день. Падрядрячик відмовився виконувати роботи в зв'язку з відсутністю. Ста тисяч гривні ста тисяч гривень коштів. Значит, работаем в этом направлении. Хотя по предварительным данным он должен нам даже денег да. еще. По актам экономных работ они нам должны 39 тысяч, а по материалам мы сейчас делаем сверочку. Тоже. То есть, даже по материалам возник да. вопрос по задолженности да. По тупиковым районам, значит, у нас вопрос будет, ну, на оперативке будем городской оглашать. Значит, прискорить работу приеднания кабелей, которые протянули на дома и подсоединение, подсоединение к квартирам. Значит, до сих пор люди без обогрева находятся по улице Пожарной. На сегодняшний день очень большая проблема. Предварительно сделан проект порядка отключения отдельных помещений жилищных, жилых домов от сети центрального зонного отопления. В этой связи хочу сообщить следующее. Присутствуют здесь представители организации водопостачания и, очевидно, теплосетей. Речь идет еще раз о том, что до сих пор у нас не было порядка и положения об этой межведомственной комиссии. Сейчас разработан проект этот, он будет на сессии реально исполкоме приниматься. И в этой связи я вас заранее предупреждаю, что в состав комиссии будут входить в том числе представители ваших предприятий. Пожалуйста, подумайте, кто это будет, кто будет достойно представлять ваши предприятия в этих комиссиях. Это работа с людьми, то есть это предоставление разрешения на отключение от сетей централизованного отопления.